Генеральный партнер проекта – жилой комплекс «Эльдорадо Терра». Партнеры проекта – газобетон «Ютонг». Мебельная фабрика «Тандем». Компания «Нумина». Начали ремонт в стиле хай-тек, а закончили в стиле хай-так. Это не про нас. Здравствуйте! Вы смотрите программу «Новострой». Мы созданы для того, чтобы избавлять вас от стрессов и воплощать ремонты мечты в реальность. Накануне новогодних праздников из сумки Деда Мороза выпало письмо. Мы не смогли пройти мимо. Итак, сегодня мы делаем ремонт праздничной гостиной. А помогут нам в этом наши партнеры: жилой комплекс «Эльдорадо Терра», мебельная фабрика «Тандем», компания «Нумина», шоурум «Мобиленд», бренд «Ютонг» и компания «Хабзев Групп». Надеюсь, вы помните, что вы приходите в магазины партнеров, которые я перечислила, называете пароль «Новострой» и получаете скидку 5%. Самое время вспомнить о ремонте, который мы сделали в прошлой программе. Это был ремонт спальни. В прошлом выпуске мы осчастливили еще одну семью и подарили спальню мечты. Новая спальня воплотила в себе борьбу стереотипов. И яркое тому доказательство – это кирпичная стена, которая стала главным элементом необычного декора. Несмотря на брутальный дизайнерский ход, мы использовали светлую мебель. Также в дизайн-проекте подразумевался светлый просторный санузел. Ну а на балконе наши дизайнеры предусмотрели своего рода гардеробную. Немаловажное значение уделили освещению в спальной комнате. Наша новая спальня получилась невероятно функциональной и современной. Прежде чем приступить к ремонту, мы, как всегда, дадим вам справку об объекте, который выиграл в этом выпуске. В Новый год так хочется порадовать близких и подарить самые лучшие подарки. Поэтому сегодня Виолина, хозяйка квартиры, решила сделать сюрприз своей маме и с помощью нашей программы подарить ремонт гостиной комнаты. Квартира наших участников находится на 10-м этаже 6-го блока жилого комплекса «Эльдорадо Терра», расположенного на Джинта Латино 12. Новый жилой комплекс на Джинта Латино 12 удачно расположен в парковой зоне в самом центре Чикан и может похвастаться хорошей развитой инфраструктурой. Уже к Новому году «Эльдорадо Терра» сдает в эксплуатацию 12 блоков. Если вы задумываетесь о покупке новой квартиры, то у вас есть реальный шанс получить эксклюзивную скидку от «Эльдорадо Терра». Скажите пароль «Новострой» и получите скидку 10 евро на каждый квадратный метр. Сегодня сюрприз для своей мамы готовит Виолина. Она готова рассказать нашим дизайнерам, что они должны учитывать при дизайне зала. Мы прочитали твою заявку, где ты с сестрой для мамы делаешь сюрприз. Расскажи, пожалуйста, о нем. Вот мы с сестрой планировали делать сюрприз маме эту квартиру. Она двухкомнатная. Мама у меня жила 2 года в Японии, и сейчас она возвращается. И мы хотим, чтобы она уже возвращалась в новую красивую квартиру. Да, и квартира у нас состоит из скольки комнат твоя? Расскажи, пожалуйста. У нас будет 1 спальня, 1 гостиная, уже кухня, там холл. Значит, мы будем проектировать гостиную и будем делать ее в 2 вариантах. Но для того, чтобы приблизиться по проекту близко, да, чтобы близко по стилю твоей маме, нам нужно узнать больше. Расскажи, пожалуйста, про свою маму, чтобы мы понимали, о каком стиле мы должны. Так как она приехала с Японии, возможно, что-то получится интересное. Она жила там 2 года под большими впечатлениями, и я хочу, чтобы, когда она уже возвращается, тоже была впечатлена квартирой. Можно частичку Японии напомнить. Обязательно, и чтобы в она этой квартире, и каждый раз вспоминала и вот. Я думаю, что это не должно быть так навязчиво, а только в каких-то элементах декора. Может, декор, да, согласна. Да, Из-за того, что у нас 18 квадратных метров в гостиной, мы все-таки сделаем более пастельные тона, спокойные, но акценты мы поставим правильно для того, и с учетом
того, что твоя мама прожила большую часть здесь, а не в Японии. Мы будем сидеть на диване, который будет раскладываться, да, если кто-то остается из родственников, скорее всего, этот диван будет раскладываться. И для вас, чтобы вы собирались с семьей и вспоминали... Вот для меня гостиная – это очень важная комната, зона, да, для отдыха, там, попить там чайку, читать, смотреть телевизор и просто провести свое время. Да. Еще очень много можно чем заниматься в гостиной, и телевизор даже смотреть. И это заниматься. Поэтому мы подумаем, как мы сделаем диваны. У нас будет угловой диван или группа диванов. Мы подумаем, посмотрим, разложим. В любом случае будет два варианта для того, чтобы было интересно и вам, и нам. И понимаем, что это будет современная какая-то стилистика. Да, обязательно. Очень люблю современный стиль. В цветах? Более такие светлые тона, тоже там белые, там бежевые. Красный, зеленый, синий? Нет, спасибо. Мы надеемся порадовать вас, вашу маму с приятным вашу сюрпризом. Семью с приятным сюрпризом. И чтобы она сидела в гостиной и восхищалась и радовалась своими девочками. Да, спасибо большое. Я просто уверена, что все будет просто очень классно. Спасибо тебе большое. Увидимся дальше. Задание наши дизайнеры получили. Теперь они готовы представить вашему вниманию два видения гостиной. Чтобы придать новогоднее настроение, дизайнерами было решено использовать елку и классический камин с ровными линиями. Камин электрический, но дает тепло. Сверху расположилась ТВ-зона, а по бокам этажерки, на которых можно ставить сувениры, картины или книги. Напротив, дизайнеры сделали две симметричные композиции с семейными фотографиями. Сама зона гостиной является классической. Здесь есть диван, кресло, а если кто-то придет в гости, то можно разложить столик. Освещение также классическое. Это люстра и подсветка по периметру. Камин и зона ТВ освещена спотами, которые визуально увеличивают пространство. Двери и плинтус белые, что смотрится очень богато. Весь текстиль перекликается с мебелью. Гостиная зона выполнена в современном стиле. Дверь также в белом цвете. ТВ-зона и все линии ровные. Камин является условным. А напротив камина расположилась зона отдыха с диваном. Дизайнерами было решено покрасить стены. Есть ригеля, которые диктуют форму нашего потолка, которые подчеркивают форму и дают дополнительный свет. Для освещения используется свет над зоной ТВ и декоративный свет, который дают конструкции на потолке. Шторы полностью закрывают стену от потолка до пола. Также есть журнальный столик, который может раскладываться и превращаться в стол. В этом варианте основной акцент делается на функциональность. Были использованы простые светлые тона и формы. Правильный выбор и использование строительных и отделочных материалов станут гарантией того, что ремонт будет выполнен в минимальные сроки, максимально качественно и прослужит вам долго. Сегодня нашим дизайнерам выбирать строительные и отделочные материалы особенно приятно. Они направились в магазин компании «Нумина». Сегодня у нас очень серьезная задача. Нам надо выбрать для зала, новогоднего зала, обои. Ламинат и свет. Обои должны быть в холодных тонах. Но мы будем выбирать что-то с вензелями, потому что это новогодняя тематика. Нет, должны обязательно сочетаться и с мебелью, которая у нас белая. Сероватые оттенки и текстура будет интересно смотреться. И в сочетании с текстилем. Да, мы добавили бирюзы для того, чтобы разбавить эту серость. Отлично. Вообще выбора очень много в этом магазине обоев. Светлые, темные, холодные тона, теплые. Можно выбирать. Смотри, обычно в зале бывает комбинируют светлый с темным. И это один из вариантов, который может быть. Да, причем можно использовать какой-то декор более вензеля, можно какие-то цветочки. Смотри, один из примеров темных цветов. Да, очень интересно. Он, конечно, очень блестит, но есть варианты. Когда включается электрика, он смотрится очень интересно.
Обои тут хорошие, но надо выбрать ламинат. Кстати, должен быть контраст в нашем интерьере. И мы посмотрим какие-то обои. Синий ламинат, желтые обои. Хорошо. Зеленые стены. В классическом интерьере. Супер. Авангард классический у нас получится. Идем направо. Угу. Надо выбирать более темные текстуры настоящего дерева. Ну вот. Ощущение будет, что ты сидишь у камина Да. и деревянный. И деревянный пол, хотя это ламинат 33 класса, 12 миллиметров. Да. И подложку мы возьмем на 5 теплую пробку. Ну, чтобы было уютно, классно, тепло и функционально. Ну, функционально, да. Но ламинат мы возьмем для общественных помещений, износостойкий, так как это зал, где собирается вся семья, и для высокой проходимости. Плинтус для того, чтобы подчеркнуть этот пол, или светлый возьмем. И возьмем его повыше, Ну, да, чтобы... чтобы он все-таки сочетался с тем багетом, который у нас есть на потолке. Смотри, какой большой выбор цветов и Да, на фактура. самом Обрати деле. внимание, что у него есть с брошировкой, где мягкие волокна, да, вытянутые, и есть гладкий. Дизайнерам будет очень удобно вообще работать с этим каталогом. Можно даже взять его на объект и сочетать. Кстати, в интерьере текстуры смотрятся совсем по-другому. Вот сейчас тут один цвет, в интерьере... Но лучше подбирать уже, конечно, по месту, а не в магазине. И магазин идет навстречу Плюс, дизайнерам. что мы можем выбрать и обои, и ламинат. И всё. свет, который будет падать на стены и на пол. Это самое главное. Что сказать, для дизайнеров тут целый рай. Целый рай, да. И этот каталог мы можем взять с собой на объект, и у них их очень много, они дают их всем. Дорогие, какие красивые люстры. Люстровый рай. Вообще очень интересно. Тут у них есть и цокольные, и встроенные, и декоративные. Выбор очень большой. Стекло. И тут мы находимся в зоне LED, где люстры исключительно с LED-овыми лампами. Очень интересно. Мне кажется, каждый человек найдет себе тут люстру по душе. Лучшие современные качественные материалы в компании Numina выбраны. Теперь мы приступаем к ремонту. Если вы затеяли ремонт гостиной комнаты, помните, что гостиная становится отражением сущности ее владельца, показателем его вкуса и материального положения. Поэтому дизайн гостиной комнаты должен быть красивым, отвечать всем требованиям дизайна, а также быть уютным. В этой гостиной всем должно быть комфортно и приятно находиться, особенно праздничными вечерами. Поскольку любая гостиная подразумевает в первую очередь прием гостей, диван в интерьере является главным предметом. Центром гостиной может быть как камин, вокруг которого располагается группа диванов, также телевизор или домашний кинотеатр. В окружении кресел, подушек, деталью декора может быть также ковер. Если в гостиной комнате есть ниша, ее можно сделать с аркой и расположить там место отдыха или место для торжественных трапез с красивым столом, стульями, украсив соответствующего стиля аксессуарами. Наши дизайнеры уверены, при дизайне гостиной нет каких-то табу или строжайших правил. Хорошие стены – залог качественного ремонта. Если вы уже решили приобрести новострой, обязательно поинтересуйтесь, из какого материала строили ваш жилой комплекс. Высокотехнологичное и при этом экономически обоснованное многоэтажное строительство возможно на сегодняшний день исключительно при использовании правильных строительных материалов. Материалов, которые смогут выдерживать большие нагрузки при малых габаритах и обеспечить при этом высокий уровень звука и теплоизоляции.
Применение в многоэтажном жилищном строительстве газобетона «Ютонг» с одновременным использованием каркасной технологии является одним из оптимальных решений данной проблемы. Почему ведущие строительные компании выбирают «Ютонг»? Во-первых, потому что это современно. Это самый современный и самый экологически чистый материал, который производится из самых натуральных продуктов. В его состав входит песок, цемент, известь и вода. И больше ничего. «Ютонг» производится в Евросоюзе, и, естественно, он прошел экологическую сертификацию Евросоюза. За счет того, что «Ютонг» большей своей частью состоит из воздуха, это очень легкий материал, нагрузки на фундамент минимальные, и, естественно, обработка такого материала и кладка его занимает очень мало времени. А кроме всего прочего, максимально допустимая погрешность на длину 600 мм камня составляет всего 1 мм. Камень идеально ровный, благодаря этому очень легко его класть, и стены получаются идеально ровными. Количество штукатурки для того, чтобы выровнять стену, уходит минимально. При строительстве нового жилого комплекса «Эльдорадо Терра» на Джинта-Латино 12 использовались именно газобетонные блоки «Ютонг». Поэтому, если вы планируете в новом году обзавестись качественным жильем, то вы знаете, где его приобрести. К тому же, только для телезрителей программы «Новострой» компания «Эльдорадо Терра» предоставляет скидку 10 евро на каждый квадратный метр. Все, что для этого нужно, это прийти в офис компании и сказать пароль «Новострой». В офис продаж «Эльдорадо Терра» каждый месяц заходит в среднем 250 человек. Мы называем их новые покупатели. Это клиенты, которые очень хорошо разбираются в современных строительных материалах. И для того, чтобы они выбирали лучше, мы должны предлагать им только все самое лучшее. Именно поэтому мы выбираем «Ютонг». Наши клиенты спрашивают о звукоизоляционных качествах этого материала, о его теплопроводности и о том, горючий этот материал или не горючий. На все эти вопросы «Ютонг» отвечает с достоинством. Материал не горит, не проводит звук и не проводит тепло. Еще одним преимуществом газобетона «Ютонг» является то, что благодаря тому, что в составе газобетона есть известь, натуральный природный антисептик, на газобетоновой поверхности никогда не образуется плесень. И даже если мы искусственно вырастим грибок и поместим его на эту поверхность, известь, которая содержится в этом материале, в течение 3-4 дней полностью убьет грибок плесени. Одной из главных отличительных особенностей, которая выгодно отличает газобетон по сравнению с другими конкурентами, например, такими как пенобетон, это то, что газобетонные блоки обжигаются в печах при температуре 190 градусов в течение 12 часов. Такой обжиг делает материал более прочным, материал не дает усадку, и материал принимает законченную форму. В случае, когда вы строите из других материалов, например, таких как пенобетон, в производство которого очень часто идут шлаки, недаром его еще называют шлакобетон, другой какой-то мусор, материал теряет свои экологические преимущества, и, естественно, все, что касается усадки газобетона, прочности газобетона, он явно не дотягивает. Помимо собственной безопасности, важно подумать о безопасности всей вашей семьи. Компания «Эльдорадо Терра» очень трепетно относится к семейным ценностям, поэтому при строительстве выбирает только качественные материалы, проверенные временем. Именно поэтому при строительстве жилого комплекса на Джинта-Латино 12 были использованы газобетонные блоки всемирно известного бренда «Ютонг». «Ютонг» является залогом качества и надежности. Это все для того, чтобы вы не беспокоились о сохранности вашего дома и строили счастливое будущее своей семьи. Мы, компания «Эльдорадо Терра», всегда говорим, если выбираешь, выбирай лучшее. Это наш слоган. Когда мы в «Эльдорадо Терра» выбираем материалы для наших будущих домов, мы руководствуемся точно таким принципом. Для наших домов мы выбираем все только самое лучшее. Если выбираете, выбирайте лучшее.
Генеральный партнер проекта – жилой комплекс «Эльдорадо Терра». Партнеры проекта – газобетон «Ютонг». Мебельная фабрика «Тандем». Компания «Нумина». В рамках нашего проекта задача ремонта усложняется вдвойне. Нам не только нужно закончить ремонт в срок, но и успеть показать вам готовый выпуск программы. На связи мой соведущий Евгений Цуркан. Евгений, у нас горят сроки, вы успеваете завершить ремонт? Ирина, мы все всегда успеваем вовремя и в срок. Я сейчас нахожусь в зале. Этот зал будет в течение 3 дней закончен. Как вы знаете, каждую неделю у нас выходит новый выпуск программы «Новострой». 1 неделя – это ровно тот срок, в течение которого наша команда берет объект в состоянии белого варианта и доводит его до того состояния, которое вы видите на экранах своих телевизоров. Это 2-й зал, в котором мы делаем ремонт, и он будет особенным в преддверии новогодних праздников. Здесь будет что-то очень праздничное. Наблюдайте за нашими выпусками, это будет очень интересно. Ремонт в новострое – это очень быстро, очень просто и, самое главное, очень недорого. Наблюдайте за ремонтом вместе с нами. Мода диктует свои законы в оформлении интерьера. Но следуя модным тенденциям, не забывайте, что все детали вашего ремонта должны гармонировать друг с другом. Отдельные детали не должны выбиваться из общей картины. Декорирование стен обоями – это лучший способ преобразить ваш интерьер. Обои в гостиной выполняют прежде всего эстетическое назначение, влияют на общий дизайнерский вид помещения. При выборе цвета обоев учитывайте общий колорит обстановки. В моде как сочные цвета, так и мягкие оттенки. Флизелиновые обои «Статус» от фабрики «Эдем» с глубоким тиснением по винилу были разработаны для людей с изысканным вкусом. Высококачественное покрытие придает им очень высокую стабильность и прочность, что значительно облегчает процесс наклеивания. Обои этой серии характеризуют повышенная декоративность и стойкость к световому воздействию. Они не выгорают и не царапаются. Такие обои вы можете приобрести в магазине «Нумина», и они станут настоящим украшением для вашей стены и дома в целом. При ремонте гостиной комнаты мы использовали выключатели розетки бренда Jung Германия от компании Habsiv Group. Данная продукция изготовлена из высококачественных материалов по эксклюзивному дизайну. Habsiv Group предлагает дизайнерскую линию розеток и выключателей разных моделей и цветов. Продукция компании подойдет под любой стиль и интерьер. Как видите, рамка из высококачественного пластика выглядит современно. Форма и функциональность серии Эко Профи сливаются в совершенном единстве и превышают все ожидания. Люстра – это важный элемент любого интерьера, который играет не только функциональную, но и декоративную роль. Она придает помещению особую атмосферу комфорта и уюта, наполняет светом и блеском. Хрустальная люстра в доме – это своего рода знак престижа и благосостояния хозяев. Она остается привлекательной на протяжении многих веков и придает помещению особый шарм и роскошь. Изысканное сочетание хрусталя и теплого света, оформленное в классическом стиле, придаст вашему дому уют и изящество. Для нашей новой гостиной мы выбрали хрустальную люстру от компании «Нумина».
Если вы смотрели предыдущие выпуски нашей программы, ведь вы смотрели, вы наверняка знаете, что мы предлагаем 2 решения одного ремонта. Пришло время узнать вместе с мамой Виолины, какой же ремонт мы воплотили в жизнь. Ну что, наш ремонт готов. Теперь самая вкусная часть программы – это реакция героини, для которой все это здесь совершалось, творилось, создавалось. Итак, я зову Екатерину, мы смотрим ее реакцию. Екатерина, мы готовы представить вам сюрприз. Заходите. Вот такой теплый, душевный сюрприз подготовили ваши дети для вас. Как вам? Спасибо, очень красиво. Нравится. Я ожидала такой. Обычно зал создан для того, чтобы собираться в кругу семьи, у камина, холодными зимними вечерами, пить здесь чай, кофе, кушать тортик и праздновать Новый год. Как вам атмосфера? Нам удалось создать ее? Уютная. Давайте походим, посмотрим декор, попробуем диван, насколько он мягкий. Дочка. Это фотографии ваших дочерей. Вы, наверное, скучаете по ним, как любая мама. Они уже взрослые, выросли. Да. Цвет портьер, кресла, дивана вам нравится? Очень красиво. Это сейчас очень модное сочетание сезона, особенно в преддверии Нового года. Такое напоминание о Тиффани где-то. Нравится? Очень нравится. Говорим всем спасибо. Конечно, спасибо. Дизайн новой гостиной получился и вправду праздничный. Над камином у нас находится ТВ-зона, а по бокам – этажерки. Для придания уюта есть 2 симметричные композиции с семейными фотографиями. Зона гостиной является классической. Здесь есть диван Серджио, кресло Малта, а если кто-то придет в гости, то можно разложить столик трансформера фирмы Тандем. Освещение также классическое. Это хрустальная люстра компании Numina и подсветка по периметру. Камин и зона ТВ освещена спотами, которые визуально увеличивают пространство. Напротив зоны использованы обои с вензелем, также представленные компанией Numina. Во всей остальной комнате светлые нежные обои. Двери и плинтус белые, что смотрится очень богато. Весь текстиль перекликается с мебелью. Портьеры от шоурум Mobiland придают интерьеру более благородный вид. Мама – это самое родное, что у нас есть. Мы всегда хотим ее радовать. Улыбка на лице мамы Виолины – лучшее доказательство того, что с ремонтом мы справились на все 100. Ну а вы знаете, какой новострой приобретать, если подумываете о собственном жилье. Десять лет Эльдорадо Терра делает людей счастливыми, исполняя желания и строя дома мечты. Над этим трудится команда из 600 человек, которые ни один не случайен. От строителей и укладчиков до прорабов и инженеров. Эльдорадо – это внимание к каждой детали вашего будущего дома. Это безопасность и надежность. Все материалы проверены временем и устойчивы к воздействию окружающей среды. Сегодня к завершению подходит строительство 5-го по счету жилого комплекса от Эльдорадо, за которым вы вместе с нами наблюдаете в рамках передачи «Новострой». Если выбираете, выбирайте лучшее. Общепринятое правило гласит, стены и пол должны обязательно сочетаться в гостиной. При этом в определенных случаях выигрышно смотрятся двери и пол на контрасте со стенами.
На протяжении 15 лет компания «Нумина» осуществляет поставки обоев на рынок Молдовы. В магазинах компании насчитывается более 5000 наименований обоев. В ассортименте есть все. От самых простых гофрированных бумажных до виниловых, флизелиновых обоев, а также обоев горячего тиснения. Также компания «Нумина» предлагает большой выбор люстр, бра, торшеров и аксессуаров к ним. Разнообразие моделей, стилей и цветовой гаммы удовлетворят требования самого взыскательного потребителя. Вот уже более 20 лет компания «Нумина» является признанным лидером на рынке Молдовы по продаже обоев, люстр, бра, осветительных приборов, также напольного ламината. Мы являемся официальным дистрибьютором компании «Эгер». Это один из признанных мировых производителей напольного ламината. Посетив наши салоны, вы точно найдете то, что вы ищете. Обои от самых простых бумажных до виниловых и флизелиновых, различных окрасок и текстур. Люстры от классических до модерна. И ламинат как для квартир, так и для офисных помещений и салонов, где большая посещаемость людей. Миссия нашей компании – сделать ваш дом по-настоящему уютным и радостным, привнести в него тепло и сделать ваш привычный интерьер более интересным и разнообразным. Компания «Нумина». Мы несем уют в каждый дом. В предпочтениях выбора мебели мы неизменны и выбираем только лучшее – мебельную фабрику «Тандем». Еще за что мы любим «Тандем» расскажем далее. «14 лет, 7 магазинов, 2 фабрики и безграничные возможности. Все это о мебельной фабрике «Тандем». Чего бы вам ни хотелось – современной кухни, уютной гостиной, аккуратной спальни, удобной детской или вместительной прихожей – тут смогут выполнить ваши задумки в реальность. И еще немного цифр, говорящих сами за себя. 70% клиентов приходят в «Тандем» по рекомендации. 5 лет действует гарантия на любую мебель. 100% того, что вам это понравится. «Тандем» изменит к лучшему жизнь вашего дома. Мебельная фабрика «Тандем» производит мягкую мебель, соответствующую всем техническим стандартам. Диван «Сержио» – это удобный диван, который имеет привлекательный современный дизайн и высокий уровень комфорта. Большие эргономичные подушки и широкие мягкие подлокотники помогут вам расслабиться и отдохнуть в полной мере. Диван имеет простой и легкий в использовании механизм и может быть использован в качестве основного или дополнительного спального места. А в ящике для хранения могут поместиться все необходимые вещи. Кресло «Мальта» – это кресло для тех, кто живет в активном темпе, но любит моменты отдыха. Стильное и, самое главное, удобное. Постоянно таки хочется присесть в него. Мягкая подушка на кресле не только деталь декора, она предоставляет дополнительный комфорт и удобство. Важным свойством является то, что кресло вращается. Если у вас есть дети, они будут в восторге от такого качества и привлекательного интенсивного цвета, который привнесет в ваш домашний интерьер радость. Как это произошло в случае с героями нашей программы. В современное время при обустройстве гостиной люди руководствуются не только требованиями красоты и респектабельности. Век скоростей требует грамотно и функционально организованного пространства. Поэтому мебель для нашей гостиной мы выбирали в «Тандем». Мебельная фабрика «Тандем» предоставляет огромный спектр мебели на любой вкус и отвечает нашему самому главному критерию – функциональности. Спасибо всем за такую работу, за такой сюрприз. Не ожидала такой красоты.
Поэтому именно эту гостиную мы сделали в таком стиле, чтобы подчеркнуть новогоднее настроение. На этом объекте мы создавали именно декораторскую работу. Поэтому мы прибегли к таким решениям, чтобы было больше света, чтобы больше было декора и использовали камин. Самое главное в нашем интерьере – это камин. Но для того, чтобы его подчеркнуть, мы создали 2 этажерки, которые с одной и с другой стороны могут использоваться для картин, для рамочек, для фотографий, для декора, которые девочки могут привозить с собой из каких-то стран. Соответственно, диван, который может раскладываться при необходимости, который перекликается с креслом. Мы специально создали 2 цвета – серый и бирюзовый. Это сочетание цветов продолжается и на шторах. Наш журнальный столик при необходимости раскладывается. Если вдруг придут девочки в гости к маме, они смогут уютно посидеть и пообедать, или поужинать, или выпить просто чашечку кофе с тортиком. Обои, которые мы выбрали в Нумине, мы специально сделали в светлых тонах, в холодной гамме, для того, чтобы подчеркнуть нашу бирюзовую тематику. Вензеля, которые были использованы у нас на обоях, мы специально скопировали и перенесли на декор штор. Для того, чтобы подчеркнуть светлые тона нашей гостиной, мы специально использовали пол, ламинат с текстурой дерева. Брошюровка светлая этого ламината, она перекликается из камина. Финальная нотка этой гостиной зоны – это, конечно, декор, который очень важный в интерьере. Мы выбирали его в Моби-ленде. И очень рада, что именно мой интерьер пришелся по душе нашим хозяевам. И мы его воплотили в реальность. Получилось очень светло, интересно и по-новогоднему. Наш сезон близится к завершению. По счету у нас 7-й объект. Мне, как дизайнеру, очень понравилось участвовать. Я уверена, что это только начало, и дальше будет все интереснее и интереснее. Екатерина, мы сегодня выступали в роли Дедов Морозов. Это была целая канцелярия Дедов Морозов, которые творили эту красоту для вас специально в преддверии Нового года, для того, чтобы вы почувствовали атмосферу этого праздника волшебного. Все эти Деды Морозы – это компании-партнеры. Прежде всего, это компания-застройщик Эльдорадо Терра, это мебельная фабрика Тандем, это компания Нумина, которая предоставила вам шикарнейшую хрустальную люстру, ламинат, обои. Все это заиграло в одной общей картине нашего интерьера. Ну и, конечно, подарки на этом не заканчиваются. Я передаю слово своему соведущему Евгению. Да, мы очень рады, что вы выбрали Эльдорадо Терра. Мы эти квартиры, когда продавали, мы их видели в белом варианте. И, знаете, мы, конечно, понимаем, что планировка очень грамотная, метраж очень хороший, но когда ты видишь квартиру в готовой отделке, ты понимаешь, насколько действительно она уютная и насколько она красивая и практичная. И для того, чтобы вы и в остальных комнатах вашей квартиры выбрали вот такую же качественную мебель от наших друзей и партнеров компании «Тандем», мы вам дарим скидочную карту. Спасибо большое. От наших друзей выбирайте лучшее, выбирайте лучшую мебель. Квартиру вы уже выбрали лучшую. И я очень рад, что Новый год вы будете встречать в своей новой квартире вот в такой новогодней обстановке с вашими прекрасными девочками. Ты еще должен сейчас обратиться ко всем телезрителям и спросить, а вы встречаете Новый год в своей новой квартире? Кстати, у вас есть возможность встретить новый 2017 год в новых квартирах. У нас 5 блоков сдаются на следующей неделе. У нас осталось еще 14 квартир. Одна из них может быть ваша. Спешите, разбирают, как горячие пирожки. Потому что всего 2000 евро первый взнос. Подробности узнаете в отделе продаж. Женечка, ну ты не переживай. В следующей программе твой проект выиграет обязательно. Ой, спасибо большое.
Гостиная комната чаще всего самая большая, а значит значимая комната в квартире. Счастлив тот, кто счастлив у себя дома, и с этим не поспоришь. Именно гостиная – это та самая комната, где мы коротаем время долгими зимними вечерами перед телевизором. Еще один повод встретиться в гостиной всем членам семьи – это отпраздновать Новый год. И для этого мы создали, согласитесь, все условия. Волшебный сказочный ремонт мечты мы подарили с помощью наших партнеров. Это жилкомплекс Эльдорадо Терра, мебельная фабрика Тандем, компания Нумина, шоурум Мобиленд, компания Хабзив Групп и бренд Ютонг. Если благодаря нашей программе у вас появилось желание сделать ремонт, вы знаете, что нужно воспользоваться скидкой. Приходите в магазины компании наших партнеров, называйте пароль «Новострой», получайте скидку 5%. Очень надеемся, что ремонт гостиной согрел вас в этот зимний день. Ну а если нет, тогда зажигайте камин. Пока! Ремонт окончен. Пока никого нет. Можно отдохнуть в мягком кресле, которое, к тому же, еще и крутится. Уотсон, а где наша любимая миссис Хадсон и наша любимая овсянка?